Всем привет, с вами Миронов Денис. Сегодня я распакую спонсор пак от Skillplay Shop. Вот, от Янку Антона Валерьевича. Спасибо вам огромное. Быстро пришла посылка. Вот, давайте откроем. Вот я уже открыл. Много бумаги. Таких. В общем, вот такая вот. Давайте откроем. И вскроем. Вот. Ничего нету. Давайте смотрим. Рифчики вот 5 штук. Заказывал. Ну, 5 штук. Вот еще. В общем, их взял на пробу. Вроде должно быть нормально. Также сюда входит отверточка черная. Потом заказал фингер самокат. Не ожидал, что он будет таким большим. Резиновые колеса. Вот. Тут грип-тейп. Что-то слишком высокий. Вот так вроде. Не знаю. Ну, в общем, прикольно. Все отличное качество. Все пришло. Вот тормоз. Ну, раскатаю потом. Вот. Тут также ничего нету. Давайте перейдем к комплекту. Тут опять отверточка. Целых 2 отвертки. И вот наша доска Whitewood. Прикольно. Прозрачные колеса с подшипниками. Что-то непривычно кататься. Очень такая легкая даже. Но ничего, привыкну со временем. Вот. Ну, в общем, вообще вот эта тема, это вот первый раз катаю. А потом у нас что тут? Стикеры. Самое главное стикеры. Жесть, что такое? Школа зло. Не знаю, что за наклейка, но игра такая есть, по-моему. Ванс. Skillplay Shop. Трэшер. XXX Tentacion вроде, если я не ошибаюсь. И чувак какой-то. В общем, все прикольно. Потом желтые бортрейлы. 4 штучки по 2 пары. Потом тут красные и синие бортрейлы, тоже 4 штучки. Потом уже черные 4 штучки. И траки по 2 штуки. Вот как на этих. Точно не знаю, сколько миллиметров. Тут тоже стикер Микки Маус. Не Микки Маус, а как Том и Джерри. Джерри это. И черные подвесочки, такие же, как серебряные. Вот это вообще приколюха. Ну, на сегодня это все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И будет много видосиков.